Ветер всегда ассоциируется с путешествиями, приключениями и опасностями. Все то, что и происходит с героями наших книг. Захватывающая детективная история Ирины Грин «Башня ветров» с непредсказуемыми поворотами судьбы держит в напряжении до последней минуты. Мистическая атмосфера окутывает читателей в романе Александры Мироновой по имени Ветер. В книге Ольги Володарской «О чем молчит ветер» детективная линия переплетается с любовной. А герои книги Лоры Беккет «Горячий ветер любви» даже не подозревают, насколько причудливо и непредсказуемо переплетутся их судьбы. Читайте с удовольствием и попутного вам ветра!